Всем привет! Посмотрите, какая красивая спальня площадью 20 квадратных метров. На полу лежит темная инженерная доска. Здесь и здесь у нас с вами декоративка под арт-бетон выполнена красивая. Сделан в сером цвете кирпичик, покрашенный клинкер. Красивые медные такие брашечки. Огромнейшая кровать 2 на 2,20 или 1,80 на 2,20. Очень большая. Обратите внимание, что все розетки встроены внутрь камня. Сначала ставились розетки, потом укладывался камень. Двери до камня ставились тоже, чтобы все это красиво подошло. Есть кондиционер. Еще огромнейшая рядом теплая лоджия. Здесь сдвижные двери. Просто стеклянные стоят. И огромнейшая еще лоджия. С шикарным видом на улицу. Сейчас его не видно просто. Угловая причем. Тоже с клинкером. Вот такая вот шикарнейшая спальня, вертикальный радиатор металлический. Оцените, пожалуйста, как вам.